Когда еще говорить об одесском юморе, если не в канун 1 апреля? Нам показалось интересным, как понимают этот феномен сами одесситы. Те, кто, по идее, впитали его с молоком матери или, по крайней мере, с продукцией ближайшей молочной кухни. Это нечто веселое настроение, остроумие, редкое остроумие. Это совершенно необычный такой юмор, ну как бы вам сказать, безобидный юмор, добрый юмор. Здесь сам воздух, сама атмосфера, она насыщена юмором. Такого юмора, как у нас ни у кого нема, это, то есть, самые лучшие анекдоты. Потому что это Одесса, это более позитивные люди. Понимают, воспринимают нормальный юмор и на него не обижаются, и так же само отвечают взаимно. Но детский юмор это прежде всего Баллады о Молдаванке, о Пересыпе, о Кости моряке Это прежде всего юморина, которая скоро наступит 1 апреля. Это действительно южный колорит Северного Причерноморья, того еще Новороссийского края, который был до 1917 года. Это смесь русского, украинского, еврейского греческого, итальянского. Вот это вот такая коктейль. Такого нигде больше нет, только в Одессе. Очень смешной, живучий, исторически сложившийся. Пор, Одесса ⁇ это порт. И здесь вот, давно еще до революции жило много людей разных национальностей. Вот они все, каждый, в каждом языке. Есть свой юмор. Что ж. Одесса – это действительно город, мягко говоря, мультикультурный и где-то даже интернациональный. Его разноплеменным обитателям, чтобы жить в мире и согласии друг с другом, пришлось с самого сотворения Одессы учиться жить в ней так, чтобы не наломать слишком много дров. Юмор в этом процессе спуска на тормозах самых острых конфликтов и самых горящих дебатов играл едва ли не первую роль и со временем стал просто образом жизни настоящих одесситов а также их способы мышления. Скажите, если я пойду направо, там будет вокзал? Он там будет, даже если вы туда не пойдете. Это правда, что в Одессе всегда отвечают вопросом на вопрос. А кто вам это сказал? Что же вы не спрашиваете, как я живу? Как вы живете? Ой, не спрашивайте. Валерий Хаид, один из основателей Одесской юморины, а также первый капитан команды КВН города Одессы, написал целую серию книг об одесском юморе. Что для меня одесский юмор? Для меня одесский юмор – это, конечно, прежде всего, юмор Исаака Бабеля, Ильфа и Петрова, конечно же, юмор Жванецкого формула для меня одесского юмора – это парадоксальность, легкость, теплота и доброта. Тоже из этой моей книги. Значит, один, уехавший лет 30 назад в Соединенные Штаты, приехал как бы в Одессу, ходит по улицам, это ему не нравится, то ему не нравится, то ему не нравится. И это мне рассказывает его приятель. Я говорю, Приятелю, так он что, ностальгии совершенно не ощущает? Он говорит, он не ощущает. Он всегда, он вчера во время ужина жареных бычков в губы целовал. Вот, значит, это тоже, это тоже как бы одесская фраза. Не только потому, что это бычки, а потому, что это не прямое, а вот такое вот парадоксальное как бы решение. Пусть живет Юмарина, пусть живет Одесса. Пусть процветает одесский юмор. Уильям Шекспир, даром что не жил в Одессе, как-то написал, «В умении чутком нет места шуткам, астроумие начинается с умения смеяться над собой». Что ж, одесситы в этом умении действительно впереди планеты всей. Тем более, что поводов для этого самокритичного смеха с годами становится только больше. Маргарита Маслова, служба одесских новостей, проект Турбикон.